Когда только начинаются первые признаки простуды, немедля, прям сразу мы завариваем чай восьмерку, стим для дыхательной системы. Именно заваривать, не просто помакал пакетик и выпил, а вот я его настаиваю, он заваривается. Беру масло лимона, эфирное масло лимона, капаю на платочек пару капелек, лучше 2, но не больше. И ребенку привязываю этот платочек или на руку, или прям вот за шиворот кофточки закладываю. И в течение дня ребенок дышит этим, и сопли подсыхают, заложенность носа снимается. Потом, если кашель непрекращающийся, даю леденцы с куркумином, там в составе имбирь, и она рассасывает. 2-3 леденца в день, и кашель становится меньше. Вот уже лично проверили, заметили, после леденца кашель успокаивается. Мы используем это как дополнение к основному лечению. Также ингалятор у нас всегда на столе, когда дети болеют. Перед использованием желательно посоветоваться с вашим лечащим врачом. Весь состав вот на этих слайдах можно показать врачу, и она вам скажет, можно вам такое или нельзя.